Ты птичка, я смотрю, смелая слишком. Нарываешься на неприятности. Ишь какая, повернулась ко мне задним местом и дразнит. Или ты что ли свои прямые обязанности аиста исполнять прилетела? Ой, спасибо, не надо, у нас уже есть тут один детеныш. Измучил меня в конец, все усы вырвал, от хвоста толком ничего не осталось. Ты давай к соседям лети, там кот Тимофей никогда он мне не нравился. Им неси это чудо, пускай он его мучает, его очередь пришла, а то ходит с такими усами. Красавец нашелся. Договорились, пиши адрес.